Так, Nissan Almera в кузове G15. Есть проблема, стучат задние, как говорят, стойки, вот амортизаторы. Где-то стук сзади, слева и справа. То ли опоры, то ли в стаканах. Но я тут обнаружил одну причину. А вдруг это вот это. Так, вот смотрите. Видите? Возможно это быть. Потом смотрите, вот здесь. Не знаю, слышно или нет. На той стороне вообще она, вот это вот какое-то крепление выскочило, здесь было. И стучит по балке. И еще вот если увидите вот здесь вот трубка тормозная. Вот здесь она с той стороны вот была выскоченная из вот этого и тоже стучала. Может быть вот эта причина? Ну, вот эту причину я не могу устранить. Да и вот эту непонятно. Да, тоже. Вот такие пироги. Даже не знаю, что с этим делать. Ну, это ничего страшного. Это как бы не опасно. Стучит и стучит. Все. С вами был Иваныч.